Здравствуйте! Сегодня мы хотим поговорить о выравнивании стен. Я занимаюсь ремонтами 20 лет, видел очень много разных стен, кривых, прямых и всяких разных. Однозначно могу утверждать, что все они требуют выравнивания. Сегодня мы пришли в замечательную фирму Максидом и хотим обратиться к специалистам. Сейчас на рынке представлены штукатурки на цементных и на гипсовых основах. Выбор зависит от того, в каких сферах и где вы планируете ее применять. Новая квартира. Как правило, монолитные стены. Конечно же, для внутренних работ, отделки внутренней, это гипсовые штукатурки, более рекомендованы. Так как они быстро сохнут, они удобно наносить их и обрабатывать, дальнейшее ошкуривание, и тому подобное. Из всего разнообразия, которое здесь есть, чем это все отличается? Основное различие немножко варьируется по слою нанесения. То есть состав один и тот же, это гипсовый равнитель, гипсовый наполнитель. Время высыхания, время работы примерно у всех одинаково, идентично. Самые основные сейчас фирмы, которые представлены на рынке, это фирма Knauf, это штукатурка Rodman, штукатурка MP75. По цене, конечно же, MP75 будет более выгодный вариант, потому что ее можно носить машинным способом. При использовании машинным способом вы, конечно, сможете довольно быстро обработать поверхности слоем до 2 сантиметров за раз, и это сэкономит вам время, денежные средства, конечно же, и силы. Экологическая какая ситуация с этими материалами? Экологически они все безвредны, имеют сертификаты, они ничего не выделяют, то есть можно спокойно работать в закрытых помещениях. Спасибо вам большое за то, что вы нам рассказали про материалы.